Всем привет! Давно не виделись. Так, у нас Mazda CX-9 2019 года. Практически у меня уже будет скоро год в эксплуатации. И сразу же после покупки заметил такую вещь. Еще никак не мог найти причину, но сейчас вот нашел, в чем причина, и запишу сейчас видео, расскажу. В общем, вот подлокотник, то есть он раскладывается там, все дела. Но если как бы локоть кладешь сюда, нормально все. Сюда, не важно, пассажир или водитель. А если вот ближе вот сюда положить локоть, то вот такой вот неприятный звук. А скрипит из-за того, что вот в этих местах раз и два. Здесь нет никакой, грубо говоря, вибро или шумоизоляции. То есть производитель пожалел кусочек. Здесь то же самое. То есть вот если, грубо говоря, вот здесь это пластмасска, вот и видно. То есть с той стороны, когда открываешь, проклеено, так вот этот поролончик, а наоборот, когда закрываешь, не проклеено. То есть она, не всегда, конечно, но скрипит. И очень этот звук раздражает. Сейчас мы это все исправим просто и все. Наклеим сюда. В общем, все наклеил я здесь эти поролончик, шумоизоляция, грубо говоря. Теперь закрываешь, и как бы никакого скрипа нигде теперь нету. Не скрипит. Я нажимал пальцем. Теперь спокойно можно класть локоть. Поэтому у кого Mazda CX-9, наверное, 16 года по текущую, если такая есть проблема скрипа, то знаете, она кроется именно здесь. Именно то, что вот об эту пластмассочку с наружной стороны, вот она трется. И так как здесь не было проклеено, издавался такой неприятный звук. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, до новых встреч.